Не потому что нас совсем не ожидали. Семером против. Я один, в том, я их насчитал, у нас семеро. Мы, мы даже, когда смотрели, сколько их человек, мы думали, ну, отбиваем свое удовольствие. Оказывается, в бой не в свое удовольствие побегали. Отбегали и выиграли. Спасибо ребятам, тоже дали сыграть хорошо, практически без фолов, не грубо. То есть, ну, мне нравится, когда команды в первую очередь играть не грубо. Сегодня не вышло. где-то не дограли деякі гравцы. Будемо розбиратися. Головне, що в нас дуже дружний колектив. Ми, це, мабуть, ну, вперше, так, що у нас команда із 16 чоловік заявки, в нас збирається менше 12 на гру зовсім ніколи не збирається. Ну, менше 12 людей у нас ніколи не збирається. І ця поразка в жодному разі ну, ніяк не підкосить наших амбіцій, нашого бажання грати і перемагати. Вдалося реалізувати свої моменти. На жаль, те, що вдавалося в минулих іграх, в цій грі, на жаль, десь не дограли, не добігли. Можливо, фарт якось не на нашій стороні був сьогодні. Ну, от, В принципі, мабуть, основна причина поразки те, що не реалізували свої моменти. А як такі на хі-хі-ха-ха приходимо на славих, а на серйозних просто на сам. Скоріше просто найголовніше ну, на настрой був. Настрой был сегодня такой боевой, именно так вот. вот мы пришли, серьезно, то есть понимаем, как бы, мы вообще думали, что мы проиграем, мы, мы, мы хотя бы за ничью, ну, в принципе, я так думал. А тут получилось, хоть и первые пропустили, сравняли и, и потом еще забили. Молодцы ребята мои на контрах сыграли, спасибо им за игру, удовольствие получил в первую очередь благодаря им. Устали после вчерашнего. Во-вторых, у нас воротника не было. У нас все три воротника и все три турнированы. Вчерашнего нашего игрока дня не было сегодня. Если бы был бы воротник, я думаю, мы бы не пропустили такие простые три гола. Да, наверное, не сильно так. Вчерашний матч победил соперник. Оказался на удивление очень сильным. Мы ожидали, что будет полегче. Команда очень серьезная, очень хорошая. Спасибо им за игру. Ну, мы, в принципе, рассчитывали побеждать, поэтому победили. Смотрим на второе третье место. Мы стопроцентно третье место занимаем, если выигрываем. Мы хотим второе место. Поэтому будем, будем надеяться, что бортничать отберут очки у Пегаса и мы второе место займем. И следующий сезон еще даже не обговаривали. То есть так. Посмотрим. Надо сначала этот завершить, а потом думать о другом. А то одной ногой здесь, другой там тоже. Думаю, не так, например. Все до конца, и, наверное, я чуть команду себе не подставил. Там 10 метров арбитр высчитал, должен был забывать, но не забыл. Можно было, рахунок, работы 3-3, но не повезло. Игра очень тяжелая, не знаю, как она так сложилась, но бортничи, Ну, серьезная команда, но, опять скажем, в который раз повторю, но надо что-то делать, судей, ну, во время игры нельзя разговаривать по телефону и писать любовные смс-ки там кому-то другому. Ну, это футбол, были там фолы, не было, ну, с этим надо что-то Літній чемпіонат, напевно, краще, ніж зимовий був. Ми навчилися грати командною грою. Ну, появ... З'явився пас і, думаю, на осінь заявимося і будемо знову в Тройці і може вийти. По максимуму даємо 100% результат, фізика 100%, пасець, все на 100. Готуємося в вишку на сезон. Наконец-то да, положительные эмоции в нашей команде, несмотря на то, что собрались мы сегодня с большим трудом, пять человек всего-то, но в достаточно волевую одержали победу. Спасибо ребятам нашей команды, спасибо сопернику. Хотелось бы, конечно, заканчивать чемпионат на мажорной ночи, на чем-то приятном на победе, но так. Как-то плохо собрались, как видите, почти без замен. Полтора состава. Ну и, наверное, настрой не совсем серьезный, потому что в предыдущем туре проиграли очень крупно. Вылетели с борьбы за призовые места, поэтому, наверное, как-то не слишком мотивированы были на этой. Где-то расслабились, где-то недооценили. Соперника несерьезно к этому где-то отнеслись. И опять же, не слишком сыграны, потому что состав постоянно меняется. То не все приходят, то через один, то как-то по-своему. Где-то недопонимание, где-то потеря игрока. Наконец-то получилось хоть как-то играть в защите. Конечно, не без помощи соперника, который иногда ошибался и очень сильно нас прощал. И создавали много опасных моментов, чуть не хватало реализации. Но мы это поправим, надеюсь. Можно уже, да? Можно, можно. Вот зырь туда.